Вот, блин. Как будто и не хаживал. Да. Опять топтать тяжело. Ну ладно. Красота неописуемая. Живописные места, конечно. Живописные. Привет, друзья! С вами лесной житель. Выбрался сегодня. 15 градусов, тишина, покой. Ветра нету. Пойду к лесному домику. Наверняка там снова навалило снегу. Нужно будет огребсти. Но сугробы все больше и больше и больше и больше. До весны остается уже немного. Будем вместе ждать весну. А пока на сегодня давайте начнем. Я желаю всем приятного просмотра. Здороваться пришла, здороваться. Дорогулька, только камера с той стороны, Ритка. Ей вот посюда. Ее вообще полностью скрывает. Ну ладно, давайте начнем. Идем, сел отдохнуть. 5 минут и ухожу. Вот сидишь дома. Какие-то все гонки, все что-то надо. Все быстро. А когда я выйду в лес, и все, и время замирает. Тишина, покой, умиротворение. Такие пейзажи. Это просто кайф. И сразу перестаешь куда-то торопиться. Забываются мысли, что тебе что-то нужно было сделать. Ты просто отдыхаешь. А вот и первые зайцы. Вот у них следы туда. А у меня тут вот старые вешки. По этим вешкам сейчас я хожу. Вот она. Видите, как ее красиво инеем прикрыла. Какая красота, сказка. Все. Следующее прямо вон туда, где Ритка. Все, пойдемте. Зайцы ходили, вообще не проваливаются. Вот кайф-то им по снегу. Зато вот там Ритулька кое-как. Кое-как. Рита. Только хвост болтает. Да, сугробы. Будь здоров. Ну ладно. Ничего страшного. Весна придет. Всего не будет. Каждый год думаешь, потопит это все там. Тудым-сюдым. Особенно там внизу, кто у реки живет. Не, оно, когда большие снега, малая вода. Когда малые снега, большая вода. Вешка. Я думаю, что все будет нормально. Ну ничего, вон опять заяц. Прям по моей этой шел. Тропе. Еще туда. Че, Ритка, тяжело тебе, да? Тяжело. Опа, зайчий след понюхала. Дальше. Но тебе их в это время сроду не догнать. Так. Все, эти две вешки на этой стороне. Самые
Страшная пройдена. Главное, что нету наледи. Я сначала хотел уже снять лыжи, пройти. А нет, потому что наледь, когда если есть она, потом лыжи стают сырые. И на лыжах просто невозможно будет идти. Они будут очень тяжелые. Будет очень-очень тяжело. Ух, у нас перекур. Ритка устала, пусть маленько отдохнет. Моську моет в снеге. Пьет, да. Ну ладно. Березки такие красивые. Красота. Ну чё? Посиди еще. Ну, в общем-то, у Ритки тормоза сдали. Она идет за мной и изрядненько мне наступает на лыжи. Мне от этого тяжелее. Несколько раз ее пытался, говорю, иди вперед. Нет, идет сзади. Вот такие пироги. Ну ладно, как бы то ни было. Движемся. Хорошая зарядка. Нормально. Вообще кайф. На улице минус 15. А такое ощущение, что плюс 20. Ну все. Последние шажки. Добрались. На заборе ничего, шапки-то. Красота какая. Вот это пейзаж зимний. Вот это зимний пейзаж. Ну ничего, снега-то опять. Ёшкарный мало. Ёкарный бабай. Так, айда. Лопату на, заходи. Да, снежочка-то опять. Будь здоров. Недавно был. Ладно, сейчас по чуть-чуть все сделаем. Все будет отлично. Ну что ж, показываю готовый результат. Ритулька, пойдем. Давай, как ты разворачивайся. Тут везде такие туннели.
Ритку уже из-за среди этих туннелей не видать. Сюда, сюда. Тут я поуже сделал заход. А тут, где пить чай, около костровища, около... Все везде побольше разгреб. Тут баклашек рубить дрова. Тут посидеть за столом. Стол весь разгреб. Кругом сугробы. Тут костровище. Даже остались небольшие какие-то углевища с прошлого раза. Туда проход к дровам. Если вы знаете, дрова у меня хранятся вот под этой штучкой. Вон там. Все сухо, все окей. Дальше разворачиваемся в эту сторону. Проходим обратно. И я маленько даже сделал как бы такую красоту. Пошире проход к домику. Красиво, опрятно и самому приятно. Тем временем у нас появилось солнышко. Погода что надо. Ритка даже не бежит сегодня в лес, потому что у нее нету сил. Ну ладно. Так, раз, два, так, три. Так, очистим бревнышко и поехали. Что у нас тут как лучше-то? Так, раз. Так, еще дровишки. Вот он и мешал. Так, старенькие головешечки. Мы их сейчас ровненько вот так вот все. Раз. Все отложим. И на них сверху разожгем огонечек. Будет все окей. Так. Так. И вот так. Отлично. Так. Огонечек. Костерок. Ух ты, тяга какая-то даже. Тяга есть. Текс. Текс. И раз. И два. Опа, опа. Куда все полевалилось? Сюда, сюда. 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 О, красота. Огонечек — это красота. Огонечек — это красота. Костерочек, милый костерочек, грей мою душу и грей ты меня. Все, пусть разгорается. Эх, какой кайф. Трещит, пощелкивает только. Ах, какая красота прям. Вообще. Вживую бы вам вот такое бы вот. Эх. Жаль.
Ну что, Ритка, кайфуем? Да, сейчас отдохнем маленько, чайку с тобой попьем и пойдем нагребать крышу. Ну что ж, друзья. О, чай на природе это что-то. У огонька, у костерка. С Риткой. Всем приятного чаепития. О, хорошо. Ну что ты, моя дорогая, держи скорее. Оп, давай, ешь. Так, понятное дело, я по таким сугробам пешком не пойду, я на лыжах. Сейчас до туда дойду и начну огребать. Ну вот наш фронт работы. Снега уже опять наворотило. Сейчас я это все огребаю, и на этом хватит. Так, это туда. Показываю готовый результат. Все чистенько. Все огреблено. Снег уже скоро будет вот-вот. Крыше ближе. Но в феврале обычно так и бывает. Ладно, все. Душа на спокое. Крыша не провалится. Можно жить дальше. Боремся со снегом, так сказать. Мы себя в обиду не дадим. Я против снега. Воюем. Точнее, не я против снега. Много кто против снега. У нас в деревне чем и занимаются, один снег только и чистят. У всех везде снег, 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 снег. А он какой красивый. Белый, белый, блестящий. Классно. А там, где вон солнышко, где-то весна. Оно вот все выше, выше, выше сюда. И будет все больше, больше греть. И будем пчел откапывать. А что, теперь иди в вход. Тут через забор не перепрыгнуть. Вот туда, туда, все туда. Так, ладно, лыжи тут. Нам понадобится ножовка. Ножовка. И... у меня тут все прогорело. Все, на улице мороз, махом все отстывает. И вот такая штучка. Сейчас я ее попробую. Так, последние угольки.
Все, сейчас дело пойдет. Так, день уже длиннее. Это радует. Можно уже какую-то другую работу делать. На час, наверное, где-то прибавилось. Раньше в 5 темно. Сейчас в 6 темно. Вот таких огрызков у меня всяких очень много. Сейчас я ее подпилю ровненько. Если вот так. Такс. Так, вот такие они у меня получились. Если их вот так вот чик. Блин, как одной рукой-то. Так. Чик. Эх, ёшкин-камрёшкин. Вот они, видите? Я, чтобы их не пропадать, мне их жалко ведь. Если мы вот так вот, допустим, будем так чик, чик, чик. А потом, если вот это вот так вот здесь вот зашлифовать, как думаете, красиво будет? Я думаю, красиво. Там внизу в комментариях напишите, как вам такая идея, понравилась или нет. Мне кажется, баска будет. Потом так вот отшлифую. Так. Блин, вот это все подрежу, все вот эти углы. И вот так вот приколочу. Мне кажется, клево должно получиться. Художник чего жаждет? Творчество. Вот и у меня. Мне кажется, если так все продолжать, все делать, чик-чик-чик-чик-чик, я прям вижу, что будет красиво. А потом, если зашлифовать, напишите в комментариях внизу. Мне кажется, будет клево. Ну что ж, делаем итог. Поработали. Отлично. Далее чай пили. Отлично. Снегу накидались вдоволь. Будем считать, что снег мы победили. Далее рассказал вам об очень моей интересной задумке. Хочу узнать, как отреагируете вы. Делать мне так или не делать. Мне надо знать мнение. Будет круто или не будет. Пока есть время. Пока вот световой день можно здесь у домика что-то делать. Вечером и рано утром можно в столярке работать. Делать ульи. Нам же нужно к сезону готовиться. Ловушки, ульи, все надо подготовить, чтобы было на мази. Чтоб мы на дружка сели и сразу ловушки ставить. Чтоб было добро. Ну, как бы то ни было, все окей. А мне традиционно вам хочется пожелать наикрепчайшего здоровья. Любите друг друга, прощайте друг другу. Будьте всегда добры. Еще один день лесного жителя прожит. Всем пока-пока.